Сили безпеки Ізраїлю запобігла спробі терористів з табору біженців Акабата Джабер викрасти людей. Під час операції було виявлено яму для утримання заручників, а також зброю і боєприпасів, які призначені для нападу на сили Цахалу. Операція призвела до арешту 19-річного Мухаммада Тріка та 20-річного Аміна Каташа. Їх підозрюють у створенні терористичного осередку з метою нападу на ізраїльських військових громад. Далі Повідомляється, що Ізраїль завдав ударів по контрольованому хуситами портовому місту Аль-Худейна в Ємені. Повідомляється CNN, що єменські повстанці хусити звинуватили Ізраїль у серії ударів по західному портовому місту, які сталися наступного дня після того, як хусити заявили про смертельну атаку на ізраїльське місто Тель-Авів. Це перший випадок, коли Ізраїль завдав удару по ємену у п'ятницю в Тель-Авіві. У результаті атаки безпілотника загинула одна. Одна людина, і ще що 10 отримали поранення. Підтверджуєте, спростовуєте, і якщо можна, більш детальніше, що відбувається вашими очима, так як ви це бачите. Ну начнем наверное, кусі та все таки така главна нове була. Ізраїль дійсно наніс удари по порту Хадейда. Это Глав, да, собственно, единственный еменский порт на Красном море действующий, который контролируется как раз таки хуситами. Надо сказать, что хуситы обстреливают территорию Израиля с начала войны буквально, помимо их как бы бесчинств в Красном море и так далее, они порядка 200 ракет и беспилотников запустили по израильской территории, но Израиль не отвечал вот до прилета дрона в тель -Авив. Там действительно погиб 50-летний репатриант из Беларуси и 10 человек получили ранения, были там повреждения зданий и так далее. И вот это, по всей видимости, в Иерусалиме посчитали переходом некой красной линии, и Израиль ответил. И вот ответ заключался в том, что израильские самолеты, это были F-35 и F-15, там две эскадрильи работали, одна бомбила, другая прикрывала, нанесли удар по порту Хадейда. Самолетам пришлось проделать там порядка двух тысяч километров в путь в одну сторону, то есть всего они преодолели больше 4000 километров, нанесли удары, после чего вернулись. По данным, которые, в общем, уже опубликованы, самолеты дозаправлялись в воздухе от самолетов-заправщиков израильских ВВС. Это, ну, нечто новое, надо сказать, во всей этой истории. Э -э, ущерб порту был причинен очень серьезный. <coughs> Хуситу утверждают, что он возобновил свою работу, но там была разбомблена часть кранов портовых нефтехранилища. Надо сказать, что экспорт э -э Уситской нефти, ну вот йеменской нефти, осуществляется как раз через порт Хадейда. Через него же, кстати, осуществляется доставка гуманитарной помощи в голодающий Йемен, которую, кстати, оплачивает Евросоюз, корабли которого хуситы расстреливают противокорабельными ракетами иранского производства. Такой вот сложился совершенно причудливый пассианс, но вот тем не менее Израиль нанес удары по той инфраструктуре, которую он посчитал наиболее чувствительной. Хуситы заявили, что вот ответ непременно воспоследует, и буквально вот на следующий день израильские, израильское ПВО перехватило баллистическую ракету, которая летела из Йемена.